Всех приветствую, мы из района Виямора в Асунсьоне. Покажем сегодня именно этот район. Еще один вариант недвижимости в Асунсьоне, прямо в центре. И на самом верху сдается квартира с балкончиками, много зелени и очень тихо. В будние дни, конечно, машин побольше будет, чем сегодня. Какой здоровенный камень. Интересно, откуда он тут и зачем? Здание с красным флагом — это посольство Марокко. Так, неожиданное, в принципе, место для посольства. И больше похоже на частный дом. Вот. Еще столбы старые железные, видишь? Ну и таблички старенькие. Орхидеи прямо на улице, на деревьях. Сейчас поближе подойду, сразу не заметила. Ну, все уже привыкли, что у нас тихо, спокойно и безлюдно. И сегодняшнее воскресенье не исключение. Они еще и разных сортов. И вот так растут себе на улице абсолютно свободно, никаких заборов, никаких камер. Какая красота. Сейчас как бы так встать, чтобы против солнца, не снимать. Красота. Что, реально прям как на выставке. Ну да. О, еще что-то интересное. Я не знаю, как он называется, но похоже на рога. Вот на одном дереве, он на другом. Изумительно красиво. Настолько все зеленое утопает прям в зелени. Очень приятный вход в дом, во двор. А это плоды черемои. Это фрукт очень вкусный, когда зрелый. Растет у нас и в Бразилии. Еще один большой жилой дом многоквартирный. 7 жилых этажей. Тоже есть квартиры, которые сдаются. Ой, заприметил меня и сразу отрабатывает. Тьерра Альта дель Маэстро называется это здание. Так. Современно, красиво. Красиво. Еще один такой же. И тут обещают и бассейн, и спортзал, и площадь открытую с пареями. Один и будет трехкомнатный будет. Да. Есть номер телефона. Тьерра Альта Малютин. А напротив вот такой дом с высоким забором и зарослями бамбука. Слышно потрескивание. Я сейчас покажу. Эти все деревья, которые растут с левой стороны вдоль обочины. Тут сейчас зима, на них листочков немного, а совсем скоро весной они зазеленеют и зацветут. Называется это дерево огненное, арболь дель фуэго. Невероятно красивыми красными цветами покроются, потом покажем. И находится этот строящийся дом на углу улиц Дель Маэстро и Тененте Басилио Малютин, названная в честь русского эмигранта Василия Малютина. Сдается дом с подземной парковкой. Вон этот строящийся дом, а мы, получается, стоим сейчас на улице Василия Малютина. Так, тут же напротив продается дом. Хозяин продает без агентства, 750 квадратных метров. И тут же рядышком находится такой симпатичный отельчик. И сверху табличка Малютин 482. Виноград растет. Редко здесь его у кого встретишь. Очень много симпатичных домиков. И не обязательно они будут большие, дорогие. Главное, ухоженные. Парагвайская палата молокоперерабатывающей промышленности. Даже такое у нас тут есть. В себе-то охраняет.
Вот это дерево с огромными листьями, это инжир. Плоды у него съедобные. Так что, кто хочет, может попробовать. О, вышел погулять. Раньше в этом маленьком здании была прачечная. Но почему-то вспомнилось с детства. Без окон, без дверей полно горница людей. И нас встречают. Конечно, охрана мощная. Не чувствовать себя героем, находясь на балконе за сеткой, очень легко. Еще одна красота из нашей флоры местной. Невероятно красивая. На Новый год, когда наряжали елку возле президентского дворца, то игрушки вешали, сделанные местными мастерами из дерева. И было вот один в один, красно-желтое. Ну, теперь понятно, что вдохновило мастера. Еще один красивый домик с красной дверью. Сверху какой-то резной декор. И, естественно, все утопает в зелени. Невероятно, просто фантастически красиво. И, кстати, когда нужно вывести мусор строительный, или много веток или листьев, потому что от пальм королевских листья огромные падают, то надо вот такой контейнер заказывать. Двойняшек вывели на прогулку. И мы вышли на улицу, названную в честь еще одного русского героя Парагвая, Сергея Саласкина. Он эмигрировал в Парагвай, был белым офицером, участвовал в Чакской войне и погиб во время сражения в городе Нанава. Случилось это в октябре 1933 года. А вот как раз и на табличке написано «Саласкин». Не боится, не убегает такая. Какой-то домашний. Ага, откормленный. Солнышко то заходит, то выходит. Так. Вот он, Сергей Саласкин. Ну, как позитивно. Больше любви, пожалуйста. Тут рядом находится ветеринарная клиника, и они вот установили мало того, что урну, так еще и пакетики. И с надписью «Сохраним наш район чистым от остатков жизнедеятельности». И можно бесплатно взять пакетик и убрать за своим питомцем. Очень даже хорошая идея. Как продумано в клинике сделали, даже домик то ли для птичек, то ли для кошечек, потому что есть лестница, чтобы подняться. Это везде у них эти урны и еще одна табличка. Наслаждайся мелочами, получай удовольствие от мелочей. Очень повезло увидеть цветы внизу. Обычно высоко они находятся, и снять их проблематично. Но только начинает распускаться. Вон еще одного пса привезли. Если кому-то эта информация будет полезна, то клиника называется Нантес Хоспиталь Ветеринарио. Те, кто говорит, что Асунсьон некрасиво, просто не знают, где искать красивые места. Асунсьон очень красивый, очень разный. О, как креативно кто-то себе сделал. 2 башенки и на обеих часы. Время везде разное. Да, видно, что дом старый, и не одно поколение тут что-то достраивало. Ну, получилось, что получилось. Ну, местный креатив. Сделали мусорные баки из бучки. Молодцы. Пивоваренная компания находится здесь. Пало Санто называется. У них и живая музыка, и, естественно, пиво сваренное, приготовленное ими, и мероприятия проводят. Детский сад называется мини-хенте. Маленькие люди, мини-человечки, если совсем уж дословно переводить. Очень яркий, такой очень позитивный. Так. А классики все как надо. Ну, очень-очень креативно подошли они к оформлению. Так, напротив детского сада находится Нина, отель-бутик. Ну, честно, с этой стороны он не очень красивый, а внутри очень уютно. Дойду поближе, покажу. Горшки везде висят, столики. Прям
Очень-очень красиво. Заведение с названием Пани. Барбершоп на углу. Прям какой-то карабас-барабас у них. Лавочка на одного. Интересно, но непонятно зачем. Как красиво. Совершенно разные архитектурные стили и направления соседствуют. Ну, там соседний участок вообще продается, там ничего нет. Но современная. А напротив уже традиционная черепичная крыша, двухэтажная, с большим навесом. О, даже цветы есть. Это дерево называется франжипани. На зиму оно сбрасывает листья, и остается только ствол и веточки, похожие на ветвистые рожки. А потом, когда зацветает, то такие большие у него листья появляются, и потом на несколько месяцев цветет. Сейчас покажу. И вон видно, прямо на самом краю уже первые цветочки появились. Мы когда снимали на улице имени Сергея Саласкина, вот в том районе, я показывала франжипанию, дерево, которое стояло совсем еще без листьев, и только-только в одном месте были цветы. Вот сейчас я увидела уже покрытое листвой и зацвело. Очень красиво, очень нежные цветочки. Как красиво. Колонны прямо у входа, очень помпезно. Несколько так уже подзапущено, но тем не менее красиво. И с другой стороны стекляшки, бетон. Это стоматологическая клиника. Ага. Ну, по крайней мере, здесь. Может, все здание. Табличка этой стоматологической клиники, ее название. Старые колонны встроены уже в более современный забор, потому что явно его наращивали. Может. Вот так, на одной улице, друг напротив друга. Старые колонны и современное уже стеклянное здание. Растения, думаю, все любители цветов узнают. Только у нас оно не в горшках растет, а на улице часто, потому что с огромными колючками. И как естественный барьер очень даже хорошо. Строится еще один дом многоквартирный. Жилья в Асунсьоне строится много, самого разного, и цены варьируются от 50-60 тысяч долларов за однокомнатную квартиру. Когда его достроят, то будет он выглядеть вот так. Стал Руфинелли де Ортис, представительство британского Тринити колледжа, где можно поучиться и, сдав экзамены, получить международный диплом преподавателя английского языка. Обучение в месяц стоило, когда я узнавала, где-то полгода назад $200 в месяц. Вот он, этот центр внутри. Сразу домик даже не заметен, настолько высокие деревья. Помпезность местной архитектуры поражает. Огромный особняк. Тут даже по краям у него пагоды есть. Какая у него большая территория. И, кстати, посмотрите, забор не ровный, а оставлено место для деревьев. То есть выемки, углубления. И вот его сосед. Так что, если у вас огромный красивый дом, это еще ничего не значит, что у вас и соседи будут такие же. Да. Это чтобы не залезали на крышу, видать, туда не перелили. Самый бюджетный способ охраны.
Прям по всему периметру участка наверху биты эти бутылки. Природа берет свое. Забор хоть и построили, а дерево корнями пробивает себе дорогу. Прошли мы весь район Виа-Мора и вышли на Авениду Испания, где, собственно, этот район и заканчивается. И напротив находится самая дорогая в Парагвае школа American School of Asuncion. Обучение в ней стоит больше 10 тысяч долларов в год. О, прилетели попугаи, пьют водичку. Ну вот, не испугать бы их теперь. Сидят, пьют водичку, кушают. Нет, это у них все-таки водопой. Какая прелесть. Под лай собак, учуявших нас, чужаков, здесь завершим сегодняшнюю прогулку вот таким красивым цветущим кустом. Весна приближается.